привет! С вами я, Лида, как обычно. Я сделала маник. Да, такой маникюр. Вот это втерка. Вот это обычный, и это серый. Ну, как обычно. Я снимаю видео сейчас, что мы же завтра уезжаем. И я покажу вам, что мы купили. И что я буду делать сегодня, последний день. Так вот, мы вот что завтра уезжаем, ну так, понакупили чего. Нам все равно сутки ехать. Чего нам? Я покажу, сегодня я даже краситься буду в пепельный блонд тоником. Не думайте, не краски, а вот эти вот тоник. Ну и вот, дальше масочку нанесу на лицо. Ну, уже вечером с мамой вместе. У меня авокадо, у нее там от морщин. Что, погнали? Мясо. И самое мое любимое. Душик. Один душик. Вилку внутри зато, да. Вкус курицы. В чем буду резать? Так, и два последних. Так. Это со вкусом свинины. И тут такой же. Так. Дальше кофеек. Кофейка много. Что я вам покажу сейчас? Это так. Чуть не упали. Это две масочки. Одну это авокадо моя, корейская. Так, вот это мамина. От мимических, сокращает мимические морщины. Баночка. В экспрессе попала себе, но не прочитала, что это от мимических морщин. Так. Есть вот такой настойник, это платиновый блонд для светлых и светлых волос. А есть вот такой вот пепельный блонд. Ну, я им буду. Ну-ка. Я смотрела. Так. У нас такой, у меня, кстати, в лаках обновки есть. Вот такой есть лак. Блестки. Мне зачем я вообще-то, это маме я буду сегодня делать. И такой вот. Ой, вот. И все, вот такие лаки у меня. Это у меня там не в тёрке, не сильно тут пёчка лежит. Ну, вот такой вот. Больше ничего такого нет, конечно. Но есть, что я обую. Идем сюда. Так, что я тут наготовила? Иди ко мне. Еще не собираюсь. Так, что я приготовила? Так, футболочка оранжевая. Штанишки такие лосины драные. Ну,
мне кажется. Так, камуфляжные штаны и толстовочка. Так, все, ложим обратно. Пока. И все. Если, конечно, что-то было видно. Тут нету что переворачивать. Так, что я одену завтра? Это вот я одену. Так, это маечка. Такая, можно завязывать на поясе. Классические джинсы. И худи. И все. Так. 52. Это моего брата все. Так. Так. Вот это и вот это. Ну, так. Вот это мое, конечно. Это моя футболка из футбола. Я в футбол играла в этой футболке за неудачно. Вот это вот две в моей полке. Да, у меня больше вещей, чем у Захара. Обломчик. Так, вот тут у меня трудом происходит. И самое главное стоит. Так, я буду брать с собой эту сумку. Я значок прицепила. Я значок сюда прицепила. И тут такой брелок. И брелок. Еще нажать куда-нибудь. Вот. А брелок фонарик. Такая вот сумочка. Портфель вот такой вот буду брать. Это где-то, где? Куда потерял? Вот этот вот портфельчик. Валяется один. Буду с собой брать, наверное, такие наушники беспроводные. Да, они с проводами еще есть. Они сейчас и с проводом. Так. Я сквишка возьму. Вот этот вот, например, который мне на день рождения подарили. Пахнет, кстати, вкусно. А вот эту собачку я не знаю. Мне, конечно, страшно ее оставлять. Куда не запрячу. Просто у меня брат шарится будет. Он с бабушкой будет ходить. Да. Дед. Ну, конечно, не буду брать. Самое главное. Это жрачка моя. Ой. Моя жрачка. Где? И Аленка. И шоколад. Ой, конфеты, которые я купила. Самое главное во мне. Потому что это я могу быстро продраить. Носки. Белый. Носки. Ой, носок. Носки, да. Белые носки. Эти, как их. Короткие. Авокадо. И у мамы есть такие. Авокадо. Так, вот такие носочки у мамы такие же, только с другим рисуночком. Там надпись такая какая. А, не, полоски. Такие черные. Микки Маус. У мамы нет, конечно. Что-то я не подумала взять. Но зато у мамы такие есть. Хомячок. У меня просто там две пары было. Они вместе такие были. Так. Кстати, вот эта пара здесь и тут другая. Ну, вот я маме решила взять мои носочки. Так, вот такие что-то тоже не подумала маме взять такие вот носки. Так, вот такие вот носки, ну, мама. Ну, что-то тоже не подумала маме взять. Такие красивые носочки, там белые были, ну, я белые не ношу. Полосатые, которые мама отдала. Белые, полосатые и вот такие желтые. Мама мне дала. Так, и вот такие носочки после баньки, которые не дают скользить мне. И у мамы такие же, только у меня вот таких цветов, а у мамы зеленые, салатовые такие. Что я сразу их выбрала себе такие. И я там себе несколько пар возьму носков. Что я быстро. Раз, и все. И носков нету. Мне авокадо нравится. И желтый что нравится. Так, идем.
свой слайм. Я хотела свой слайм взять такой вот. Но он уже пропадает. Там еще были слаймы. Ну, они дорогие. Ну, они большие. Я хотела большие, но они дорогие. Пипец. Пахнет уже невкусно. А пукает чуть-чуть. Ноготь больно. Вытащила. Он еще чуть-чуть так истекает. Но пахнет же вообще невкусно. Ну, как видите, он почти уже пропал, почти мертвый. Зато ну, тут не слышно. Так вот. Где? Вот с вами кулачок. Меня подождите. Нет тут. На полэкрана, потому что у меня проблема. Я цветочек чуть-чуть ударил. Ну вот. Больше не знаю, что рассказать. Показала все, можно сказать. Так я сильно ничего говорить не буду. Ну и ничего. Я не знаю, что. Хотела что-то взять, например. Но не знаю, чего. Я вот этот блокнот возьму. Записывать. Вот эту ручку. И вот эти держи. И конечно, я еще карту не смотрела. Вот эту вот ручку я чуть не сломала. Теперь ненавижу эту ручку. Тоже боюсь. Так, что я тут хотела брать? Порядок. Я тут. Я еще вот это вот возьму. Спонж. Тени. Тушь. Пыль. Консилер.
она тут. Вот, она, короче, вот так попала. Вот она так стояла. Норм. Вот это я еще возьму, там будет помадка еще. Эти вот духи. Подождите меня, пожалуйста, чуть-чуть. Hello, my friend. И вот эта помада. Во уже. Попала. Не знаю. Больше не знаю ничего. Ой, ой, боже мой. На бровь моя. Еще я почти не сходила. Мне надо журнал взять. А я не сходила, ничего не взяла. Где кожа моя? Да, это было сильно. Очень жестко. Ку-ку. Чернички. Мои чернички. Как мне везет.